програмах ми вже розказували про важливість дресирування, а точніше, виховання ваших чотирилапих улюбленців. Особливо це стосується собак, які мешкають у багатоповерхівках або густонаселених районах міста. Кожен господар чотирилапого повинен пам'ятати, якщо його собака має контакт з людьми, чи то дорослими, чи то дітьми, незалежно від її породи та розмірів, він обов'язково повинен бути соціалізованим, а саме відмінно виконувати команди свого господаря. До мене місце сидіти, лежати, стояти команда Фута поряд це основні команди, які повинен знати соціалізований собака. Виконуючи поради досвідченого інструктора, цей мінімум тварина буде робити вже за кілька тижнів, та господарю все ж знадобиться запастися чималою витримкою та терпінням. В Черкасах пройти курс виховання собаки можна на спеціальному майданчику, який клуб дресирування собак К-9 разом з дирекцією парків заснували в парку 50-річчя жовтня. Тут займаються собаками будь-яких порід, чи то службові, охоронні або навіть декоративні. Пройшовши курс виховання в К-9, слухняним стане будь-який собака. Та кінцевий результат все ж таки залежить від наполегливості господаря. А викладає в собачій школі кінолог з багаторічним стажем Володимир Матвієнко. Він же є і керівником закладу. На жаль, не кожен господар має можливість водити свого улюбленця до школи. На це і різні причини: чи то нестача коштів, чи то брак часу. І на жаль, таких людей в місті набагато більше аніж тих, хто знаходить можливості для виховання свого собаки. Адже кожен власник чотирилапого несе відповідальність за вчинки свого собаки, і не дай Боже, щоб вони стали фатальними для пересічних громадян. Тож для всіх тих, хто не може водити свого собаку на уроки виховання в у хаті та хвостаті пропонують невеликий майстер-клас дресирування, переглянувши який ви самі зможете займатися зі своїм чотирилапим другом і виховувати в ньому гарні манери. А проведе урок дресирування чемпіон України з дресирування собак по іпо Володимир Матвієнко та його собака, німецька вівчарка Блейд. Воспитання собаки починається з приучення собаки кошеннику, поводку. и установление контакта между дрессировщиком и собакой. Установить контакт можно только с помощью лакомства. То есть путь к сердцу собаки лежит через ее желудок. Для установления контакта после каждой определенной команды вы должны давать собаке лакомство. Есть такой метод дрессировки, он называется вкусопоощрительный. Когда собаке за каждое выполненное действие дается лакомство. Только так можно заниматься со щенками, с молодыми собаками. То есть собаками до года желательно не заниматься с помощью принуждения, а работать только с помощью лакомства. Основной командой является для молодой собаки эта команда ко мне. И в принципе команда ко мне вырабатывается в основном только через лакомство или через грушу. Только через положительный, через положительный опыт собаки. То есть если собака дома нашкодничала, там, ну что-то сделала, ну, то после того, как вы дали собаке команду "Ко мне", собака э, не наказывается. Сейчас я вам покажу несколько основных методов выработки команды "Ко мне", которые применяются в дрессировке. Команда ко мне вырабатывается из свободного состояния, но я вам сейчас покажу и состояние тогда, когда собака идет у вас свободно на поводке, вы подаете команду ко мне, двигаетесь в обратном направлении, то есть назад отбегаете, создаете собаке интерес. То есть, когда хозяин убегает или удаляется, собаке интерес, она, естественно, бежит за ним. Когда собака подбежала, правильно считается, выполнена команда ко мне, когда собака села перед хозяином. Но в, в, старой литературе не считалось ошибкой тогда, когда собака по команде ко мне обходила с, хозяина и садилась левой ноги. Но сейчас в основном все учат тогда, когда собака садится перед хозяином. То есть по-немецки эта команда получается here. То есть здесь и получается, что перевод, дословный перевод этой команды, что собака должна сидеть здесь, перед хозяином. Сейчас я вам покажу, как это получается. Вы в свободном состоянии идете с собакой. Потом резко подаете команду ко мне и отходите резко назад. Потом собака подбежала, села, вы ее похвалили, дали лакомство. И пошли опять дальше. Опять идете, допустим, опять ко мне. Делайте и, и, садим собаку. Также существуют общедисциплинарные команды. Это команды сидеть, лежать, стоять. Команда стоять, желательно сразу скажу, что команда стоять, начинается, лучше ее начинать вырабатывать хотя бы после полугода когда у собаки уже сформировалась определенная психика, а основные команды здесь лежать можно формировать и раньше у щенка. Сейчас я вам покажу, как в принципе надо работать со щенком. То есть щенка дергать не надо. Вы создаете собаке такие условия, чтобы собака сама лягла или села в стремлении получить лакомство. То есть вы подаете команду лежать и опускаете руку, и собака ложится. То есть сразу лакомство давать не надо, подержали пару секунд, потом дали. И гладите собаку. Вам надо посадить, вы ведете кусочек лакомства вверх-назад за голову. И собака садится. Зиц. Вот собака садится. Вам надо положить собаку. Вы подаете команду лежать и ведете руку вниз. И даете собаке лакомство. Опять собаку надо поглаживать, полить. Чтобы вам посадить опять, вы ведете руку вверх-назад за собаку. И вот собака садится перед этим обязательно надо подавать команду. Или сидеть, или лежать. Та же самое вы можете приучать собаку к команде стоять. В команде стоять немножко получается по-другому. То есть вы подаете команду стоять, показываете собаку, отводите руку немножко в сторону движения собаки и рукой поддерживаете собаку, прижимая ее к ноге. Вот смотрите. Подаете команду стоять И вот вы держите собаку и к ноге придавили и гладите. Хорошо обратить ваше внимание, что когда вы гладите по животу собаку, никаких болевых ощущений не должно быть. Потому что живот у собаки это самое слабое место. И если вы сделаете больно собаке, она будет садиться. То есть сработает пассивно-оборонительный рефлекс собаки, она просто сядет. Также с этой команды вы можете просто положить собаку, лежать. Опять опускаете руку, опять собака ложится. Механический метод включает в себя работу только с механическими раздражителями. То есть рыбки поводком собаки и поглаживание, То есть лакомства в этом методе не дается положить собаку, вы делаете кольцо ошейника, переводите вниз. делаете рывок вниз вперед под 45 градусов и одновременно нажимаете на холку. Перед этим, подав команду, допустим, лежать, сидеть, стоять, но за, за 2 секунды, за 1-2 секунды до того, как вы будете применять раздражитель. Я вам приблизительно покажу сейчас, как это делается. То есть вы кольцо ошейника перевели вниз, подаете команду собаке лежать и делайте рывок вниз вперед. Происходит это так. Пляц! Вы положили собаку, вы гладите. Чтобы вам посадить собаку с этой команды, вы переводите кольцо шейника вверх, делаете рывок вверх-назад под 45 градусов. Одновременно вы ложите руку на круг собаки, чтобы собака садилась, перебирая передними лапами, не вставала полной. Вы переводите кольцо, подаете команду «зиц» и делаете, и делаете рывок. Так же само с этой командой вы можете собаку поставить. Вы кольцо ошейника переводите вниз. Делаете легкий рывок вниз, вперед, вверх, вперед по 45 градусов. И одновременно поднимаете под живот. Получается, что я легонько сделали рывок и подняли собаку. И гладите собаку. С этой позиции можно собаку как положить, так и поставить. Вы можете по команде лежать, делать рывок вниз, вперед по 45 градусов. Одновременно нажать на холку собаки и положить. Пляц. Вот вы положили собаку. Вы погладили. С этой же можно опять же поставить. Подаете кольцо у вас переводится внизу. Вы делаете рывок вверх-вперед и рукой поднимаете под живот. Что я... И подняли собаку. Опять же, при команде стоять обязательно надо собаку гладить по животу. Чтобы посадить собаку с этой команды, с команды стоять, команду сидеть, вы делаете рывок вверх-назад, Кальцово переводите вверх, делаете ривок вверх назад по 45 градусів і одновременно нажимаете на круп. Зіцу. От це правильно собака виконала команду. І ще не сподівайтеся, що за кілька занять ваша собака буде виконувати все, що ви йому скажете. Аби у тварини з'явився початковий умовний рефлекс, і собака правильно реагувала на команди, її необхідно повторити не менше трьох тисяч разів. Тож терпіння вам і витримки, шановні господарі!